Ключики под кирпичик. Библейские штучки, Открестившись от мира переплетом окна, в полутемной квартире затаилась весна. Неужели ей вправду босиком да на снег? Ты как будто не рада весне. И по улицам грязным не броди до темна. Это вовсе не праздник, это просто весна. Ну кому это надо, эти слезы во сне? Ты как будто не рада весне. Ей рассветные стекла распахни поутру и скажи, что продрогла на холодном ветру. И скажи, что скучала ты всю зиму по ней. И начни все сначала, вручаясь весне.